Мозг человека – это настоящая супермашина. За 1 секунду он генерирует больше электрических импульсов, чем все телефоны мира вместе. В нем около 86 миллиардов нейронов, и каждый может создавать тысячи удивительных связей. Благодаря этому мозг обрабатывает колоссальное количество информации одновременно и невероятно быстро. Но самое удивительное, мы используем лишь часть его возможностей. Ученые до сих пор не знают всех его тайн и загадок. И прямо сейчас, пока вы смотрите это видео, в вашей голове происходят миллионы сложнейших процессов.